Вот такая красивая у нас осень. Это дикий виноградник. Есть такой темный. Вот какой он красивый. Еще одни дары осени. Шиповник. Полезнейшая штука. Можно сейчас собирать, потом заваривать, пить. Спасаться от простуд. От вирусников всяких. Цветочки-василечки. Угу. Вот они так засыхают. Цикорий. Еще одно название этого растения. Надо выкапывать корни. И любые легочные заболевания отваром корня цикория лечатся. Вот такие они полезные. И тоже растут у нас на косе. А это смородина дикая. Она по всей косе раньше вообще вся коса была просто заросла этой смородиной. Но ее уже половину выкорчевали. И мы завяли. Пью. Я листья каждую осень собираю и в любую закатку добавляю по листику по два, по три. Дают своеобразный вкус закатки.